Всем привет! Это мое новое видео. И сегодня, что я вам хочу сказать, это то, что у меня кое-что появилось новенькое. Видите этот никнейм? Да, хочу вам сказать то, что у нас Степан! Всем привет! Да, он на моем канале впервые. Где этот Аболтус? Ну и во-вторых, я создал этот корабль. Степ, как оцениваешь корабль? Норм. Да, я тоже так считал, правда, он почему-то не может открывать двери. Ну, это, конечно, есть свои минусы, но не особо такие уж и минусы. Но, знаете, что тут вообще такой экстерьер хорошенький такой. Ну и, соответственно, в СГЛ много чего интересного, конечно, может появиться в последние дни. Да, Степа? Угу. Да уж, вот так вот. Ладно, это была небольшая трансляция. Всем пока и до скорых встреч.